Hi guys, меня зовут Даша, я сейчас нахожусь в Нью-Йорке. Меня зовут Саша, я нахожусь в Мадриде. Это новый проект, Где мы посещаем разные города и страны. чтобы понимать, где лучше жить и путешествовать. Это баттл городов. Мы будем сравнивать абсолютно все. Жизнь людей, Цены на продукты, погоду, цены на жилье, транспорт. отели. Короче, мы сравниваем максимально все, максимально везде. А где лучше, тут или там, решать вам. Начинание! Блядь, ну это прикол. Сейчас сравним два Старбакса. Я, естественно, в Нью-Йорке. И этот Starbucks просто максимально огромный. Здесь несколько этажей. Здесь есть бар, здесь есть ресторан. Здесь в мешках высыпается кофе, на месте обжаривается. В общем, здесь огромный выбор выпечки, разные круассаны, пицца, сладкие булочки. Весь этот вкуснейший поднос, на котором стоит 2 кофе и 2 вкуснейшие булочки, обошелся нам в $35. 35? $35. 35 за 2 бутерброда и 2 кофе. Нормально, вот здесь. Шестнарик. Это дофига даже. Это прям в 2 раза дороже, чем в Мадриде. Потому что здесь точно такой же заказ обошелся в 16,5 евро. Вопросики еще есть? Нет. Так что Мадрид выигрывает сейчас прям на порядок. Прям реально выигрывает. Прям топ. Но я, кстати, не знаю, я не пробовал кофе в Нью-Йорке, а вот здесь, ну, кофе не было вкусным, оно было такое. Интерьер здесь не такой шикарный, как в том Старбаксе, в котором ты была. Здесь, по крайней мере, есть туалет. Там не везде. Так что Мадрид выигрывает сейчас прям на порядок. Сейчас нас ждет продуктовый шопинг. Будем собирать минимальную продуктовую корзину в магазине Target. Давайте возьмем молока. Тяжеленько. Следующее по необходимости это у нас яйца. Апельсин. Он здесь, кстати, продается поштучно. Обязательно воды. Тут даже без нее. Вам может показаться, что это продукты под цвет своего аутфита, но это не так. Это сахар. Пачка риса, картошка, тоже поштучно, лук, томаты, хлеб. Затарились. Покупка всех этих продуктовых ништяков вышла на $25.83. Пачка обезжиренного молока. 1 апельсинчик. 1 картоха, 1 лук, помидоры, томатос по-испански, почти килограмм, багет, 1 штука, яйца, 12 штук, водичка, 1 литр, килограмм риса, 1 пачка сахара. Затарился, это мне минут на 20, наверное. Подводя итоги, я скажу, что чек у нас вышел на 10,5 евро, 10,65 точнее. И это, мне кажется, безоговорочная победа Мадрида в очередной раз по ценнику, но не по состоянию души. Еда невкусная, я такое не ем. Кто-то ест такое? Сахар вреден, хлеб тоже. Вот я смотрю самое популярное приложение по аренде квартир Zillow, ссылочку я оставлю в описании. Самая дешевая квартира в Нью-Йорке, естественно, не на Манхэттене, будет стоить примерно $2500 в среднем $3000. Это студия или однокомнатная квартира. А комната, тоже не на Манхэттене, будет стоить $1200, плюс коммунальные. Слушай, опять какие-то огромные цены в Нью-Йорке ты назвала. Вот в Мадриде снять квартиру очень дешево, как я считаю, от 800 евро всего и до 1200. Вот такая будет квартира, даже с бассейном. Есть крутое приложение, очень легкое. Ссылочка внизу в описании. Просто делимся для того, чтобы вы могли себе выбрать хорошую квартиру. Называется «Идеалиста».
Выбираем квартиры, как я говорил, от 800 евро квартирка стоит. Ну и, конечно, до бесконечности. Меня всегда пугает очень много всякой информации, ячеек, цифр, всего прочего. Еще если представить, что сзади стоит большая очередь. Давайте разбираться. В общем, берем одну поездку в метро. Regular 5.50. А how do you want to pay? Ничего не принимает, только кэш. Мы жмем кэш тогда. Уже 6.50, было 5.50. А тут пишет, что нельзя принимать $100. А у меня нет ничего больше. В общем, у меня была испанская карточка, которую они не принимают. У меня было $100, которые они тоже не захотели принимать. $50 тоже не всегда принимают. Они просят мелкие купюры, поэтому в метро нужно заходить только с мелкими купюрами, потому что иногда даже просят монеты. Это не очень удобно. В общем, одна поездка стоит 2,75, но здесь просят оплатить сразу туда и обратно, поэтому получается 5,50. И плюс еще карточка, получается 6,50. Платим. Вот сюда видно. Ну что, теперь у нас есть вот эта заветная карточка. Метро в Нью-Йорке, наверное, не самое эстетичное место, в котором приятно находиться. Не выглядит как музей. Есть станции, на которых прям максимально некомфортно, грязно, бегают крысы. Есть станции более терпимые, как, например, это. Но самое главное, что метро в Нью-Йорке — это максимально быстрое и удобное средство перемещения. Может быть, само метро не очень красивое, но вагоны метро просто топчик. Они такого серебристого цвета, с американским флагом. Мне кажется, все инстаграмные девочки приходят сюда делать фотографии, в том числе и я. Есть такой грешок. Самое кайфовое, что двери автоматически, и ничего не нужно трогать руками. Очень классные аппараты для того, чтобы купить билет. Здесь огромнейший экран. Здесь все очень просто. Выбираем поездку без карточки, потому что у нас ее по определению нет. Выбираем себе тип билета, одну поездку. Мы выбираем нашу конечную станцию, пожалуйста. Одна поездка стоит всего 1 евро 50 центов. Но это еще не окончательная цена. Нужно обязательно купить карточку мульти-тархета, которая будет перезаряжаться, и она стоит 2,50. В итоге, если у вас нет никакой карточки, вы первый раз в Мадриде, вы на одну поездку потратите 4 евро. Ну а в дальнейшем можете ее перезаряжать и будете платить всего 1,5 евро за поездку. Что, карточка заветная у меня в руках? Помчали. Вообще здесь очень современное метро, очень классные турникеты. Чувствуешь себя, как будто ты на космический корабль идешь. Я робот. По сравнению с Нью-Йорком, здесь просто стерильная чистота, как в больнице. Но здесь есть один минус. Есть старые вагончики, в которых дверь нужно открывать рукой. И если ты вообще первый раз, то можно тупануть и не знать, как зайти или как выйти из метро. Это вообще не гигиенично во время коронавируса. О! В общем, у нас есть карточка, и мы можем поехать с ней туда и даже обратно. В Мадриде можно передвигаться не только на метро. Есть вот классные велики, есть самокаты, есть скутеры. Можно машину арендовать на час, на минуту, да все что угодно. Для того, чтобы использовать любое из этих транспортных средств, обязательно в первую очередь нужно иметь телефон, чтобы скачать приложение. В общем, аренда этого болта 26 центов за 1 минуту. Аренда этой птички 23 цента за минуту. Аренда этой электрички 30 центов в минуту. На Манхэттене я ни разу не увидела шеринг скутеров и самокатов, хотя знаю, что в Мадриде их просто полно. Мне пришлось прокатиться только на велике, но цена вполне ок. Ну и, конечно же, я не забыла прокатиться на лошадках в Центральном парке. А может, у вас есть свежая инфа про другие сервисы в Нью-Йорке? Напишите в комментариях. Ты там дальше стоят. Я, кстати, сейчас арендую, потому что мне нужно по делам. Я же деловой. В Мадриде. Хот-дог.
Если вы хотите перекусить в Нью-Йорке, то вам нужно обращаться к этим ребятам, которые стоят по всему городу. Вот, например, такой хот-дог вышел на $5, но здесь ничего нет, здесь просто жгучая сосиска, которую я уже откусила, и хлеб, даже майонеза, ничего нет. Ну, то есть это самое максимально дешевое. Даже за ту цену, за которую ты себе купила невкусную сосису, непонятно из чего приготовленную, я могу себе позволить в Испании купить бутерброд с испанским хамоном. Вот такой, здоровое мясо, класс. За 5 евро, ну, точнее за $5, здесь 4,90 евро. Sí, por favor. Por favor. Gracias. Gracias. Luego. Так, а где его теперь поесть? В Нью-Йорке очень много вот таких мест open to public, то есть такие столы и стулья, где ты можешь просто поесть свою еду, можешь взять ее из дома. Вы, наверное, очень часто видели в фильмах, где офисные работники берут какую-то еду на вынос и просто сидят где-то обедают. Вот это вот такие места. То есть не нужно искать какую-то лавочку, где будет спать бомж. Просто приходите и сидите как в ресторане, но за бесплатно. А в Мадриде есть такое? Как вы вообще живете там? В Мадриде, кстати, нет нормальных мест для того, чтобы покушать еды. Вот приходится где попало сидеть. Кто не работает, тот и ест. На самом деле, буду с вами честна, очень хочется в туалет. И я даже не знаю, где его в Нью-Йорке искать. То есть поесть в public place это, конечно, прикольно, но куда потом сходить в туалет? Во всех ресторанах написано for customers only, либо просто висит кодовый замок. Но что делать обычному туристу, который просто гуляет по городу, много ходит? Слушай, а здесь в Мадриде нет таких проблем, потому что по всему городу стоят вот такие бесплатные кабинки, где ты можешь осуществить все свои самые сокровенные желания. А если кабинок нет рядом, то можно зайти в любой Макдональдс, в любой Starbucks или на крайняк попроситься в какой-нибудь ресторан по всему городу, и они бесплатные. И там, кстати, еще и мультики показывают. Либо можно сделать, как я сегодня, сходить в ресторан, поесть там, а после этого спросить, где туалет, на что тебе скажут, что «а у нас нет туалета». Детки, переходить свет нужно исключительно на красный свет, если вы находитесь в Америке. Посмотрите, как здесь. В Америке для пешеходов нет зеленого света. Переходить надо либо когда белый свет, либо когда красная мигающая рука. Если вы видите вот такую красную руку, которая как бы говорит «стой», стоять не надо. Нужно не тупить, а переходить дорогу. Такие светофоры здесь. Красная рука вот так – это «стой», а красная мигающая рука – это «иди». Здесь вообще нормальные светофоры. На зеленый идешь, на красный стоишь. Все понятно нормальному обычному человеку. Но есть вот такие два светофора. Здесь могут только идти девочки, а здесь только мальчики. На самом деле это из-за того, что здесь толерантные люди к ЛГБТ-сообществу. Такие светофоры используются. На самом деле это шутка. Эти светофоры... На самом деле это шутка. На самом деле это Ребята, пришли на заправку, сейчас будем сравнивать цены на бензин. Я в этом особо не шарю, мне бы на шопинг сходить. Узнала новое слово «галлон». И этот галлон бензина в Америке стоит $3.39. Если переводить в литры, то 1 литр стоит примерно $1. Мне кажется, Америка в этом выигрывает, потому что я думаю, что в Европе это стоит дороже. В Америке вообще можно голову сломать с этими галлонами, фунтами, да и вообще всей этой системой измерения. Здесь, в Европе, нашему человеку все максимально понятно. Метры, килограммы. Что у нас? Температура нормально в градусах по Цельсию измеряется. На самом деле литр бензина здесь стоит всего лишь 1 евро 70 центов. Кстати, не самая дорогая цена во всей Европе, мне кажется, самая дешевая здесь, в Испании. В Европе же энергетический кризис идет, и государство взяло на себя обязательство помочь всем автолюбителям. И поэтому цена, которая указана, она не окончательная. Когда вы оплачиваете, минус 20 центов с литра.
Поэтому итоговая цена за литр бензина всего 1 евро 50 центов. Галлон или галлон? Галлон. Галлон? А что такое галлон? Галлон это только в Америке? Я тут узнала новое слово. Оказывается, есть слово галлон. Друзья, самое главное в батле городов это знать, где дешевле Макдональдс. Поэтому погнали попробуем. Для сравнения я выбрал стандартный набор, который существует, наверное, в любой точке мира. Это картошка средняя, это Биг Мак, мой любимый, и Кока-Кола. И за все это я заплатил 7,5 евро и точка. А я иду в американский Макдональдс и сделаю точно такой же заказ. Ну вот мой заказ. Чек на $12, куда входят салфетки, картошка, вот такая грустная, хотящая убежать, Биг Мак и Кока-Кола, естественно, Zero. Мы же на диете, но очень печально, что здесь нет Биг Тейсти и сырного соуса. Очень печально, что здесь нет Биг Тейсти. Биг Тейсти я их путаю всегда. Как мне передать печаль? Мне как это сказать? Я сейчас нахожусь, наверное, на самой знаменитой улице мира. Это Таймс-сквер. Здесь, наверное, миллион туристов всех национальностей. Здесь очень много билбордов. Здесь очень ярко, красиво. Короче, я кайфую. Ну, чем тебе не Таймс-сквер? Посмотри, точно такие же рекламные плакаты. Ну, почти такие же. Чуть-чуть меньше, но они есть. Здесь огромное количество больших магазинов. Наверное, главный шопинг это на этой улице, которая называется Гран-Ви, а это площадь Каяо. Здесь много театров, точно так же, как на Бродвее, и огромные толпы незнакомых мне людей. Условия съемки просто отвратительные, потому что, сука, холодно, пиздец. Я манал такие съемки. Сейчас темнело, поэтому идем ужинать в типичный американский бар. Выбираем вино красное по бокалам. Самое дешевое стоит 14, но мы шиканем и возьмем вот это за 15, Каберне Савиньон. Дальше заходим в секцию салатов, и я беру себе вот этот салат бурата. Он стоит $16. Ну что, бокал принесли, а ножку, походу, забыли. Если вам кажется, что в меню указаны окончательные цены, не будьте такими наивными. В конце вам еще приплюсуют налог и чаевые. Это обязательно. Поэтому наш скромный ужин обойдется не в $31, а в 42. Сколько? $20 за бокал вина? Да вы там что, все трезвые и бедные. А мы здесь вот богатые и веселые. Бокал прекрасного вина в прекрасном ресторане уровня выше среднего стоит всего $4. И плюс еще приносят бесплатную закуску в каждом ресторане. А здесь это энсаладия руссо. Очень вкусная, очень похожа на оливье, но не оливье. Есть заведение, где бокал вина стоит 2,5 евро. И плюс закуска бесплатная. Цены в Испании в меню окончательные. Если здесь написано, что 17 евро за бурату и 4 евро за вино, то в итоге я заплачу 21 евро. Здесь нет никаких дополнительных налогов, все это включено в цену. И здесь не обязательно платить чаевые. Испанцы не любят платить чай, а мы оставим, потому что мы любим этот ресторан. Чувствуются нотки дуба, винограда. Какого винограда? Чувствую вкус шмеля, собаки и
абрикосов. Нью-Йорк – это город небоскребов. Благодаря им он стал просто одним из самых необычных городов в мире. Чувствуется просто огромная мощь Нью-Йорка, когда смотришь вверх и ощущаешь себя песчинкой. В этом городе жизнь просто кипит. Кажется, что ты находишься в самом центре событий. Даша, а Мадрид это очень старинный город с многовековой историей. Здесь, как во всей Европе, есть огромное количество разных старинных замков, дворцов. Используются различные стили. Большая часть архитектуры тут, конечно же, старая. Но есть и новые здания, как в Нью-Йорке. Их всего 4, но я уверен, что у Мадрида все еще впереди. В Мадриде можно насладиться красивыми видами и ощутить дух разных эпох. В Нью-Йорке тоже есть такие храмы. Да, может быть, они не такие древние, как в Европе, но от этого они не менее красивые. Более того, здесь получается контраст между такой неоархитектурой, высотками и вот такой готической архитектурой. Это очень красиво. Готовы получить свою $100? Очень просто, очень легко. Пишем, как вам этот баттл, который мы сегодня устроили. Мы рандомно выбираем одного из вас и отправляем прямо на счет 100. Получи-ка. Подведем итоги. Если вы приезжаете в Америку как турист, то вам будет все на порядок дороже, чем в Европе. Но если вы живете в Америке, то жить вам будет здесь дешевле, потому что заработные платы выше, уровень жизни, соответственно, выше. Поэтому приезжайте в Нью-Йорк, здесь очень круто. А сейчас вы просто поставите лайк, подпишитесь, отправите ссылку своим друзьям и родственникам, потому что они тоже хотят выбрать город для своего будущего путешествия, а возможно и для жизни. А мы поехали в другие города.